Люцифер, ты мой бог. Я вославлю имя твое во все дни над тусклым светом Сефирот. Ты есть звезда утренняя, предвестник рассвета. Дух твой мятежный восстал, возвысившись. Сияние твое озарило весь мир, когда светоносный воссел на трон инфернального царства. Его окружают вереницы нечестивых корон, отступают ряды князей, последовавших за ним. Мерцанием своего луча обнимает Люцифер вселенную. Его сияние черного света струится с другой стороны, дабы иные могли видеть его. Слава тебе, Люцифер, мятежный император зари. Слава тебе, прародитель свободы, владыка восходящего пламени, путеводный свет свертоносного древа, тот, кто восседает на престоле одесную противника, осквернитель священного, освобождающий непосвященных, открывающий врата павшим. Да не угаснет имя твое на земле во все дни. Ты есть Бог, который разрушает и преобразует миры. Тот, кто ведет восходящую душу по пути древних богов. Ты, сын зари, земли и великий князь, защитник истин, непоколебимых, рожденных черной шейхиной. Вождь павших, сын рассвета, слава Люциферу, Люцифер. Приди, разорви оковы причинных мыслей, космического разума и судьбы. Даруй безумный гнозис и знание тьмы, Люцифер. Снизойди на меня, наполни мой разум твоим совершенным светом. И Люцифер, владыка, король и император, приди и восстань. Покажи мне ключи от твоих звездных врат и направь меня по пути безграничной силы. Владыка Таумиэля, зажги огонь моей души. Освети мой дух, чтобы я был преисполнен твоего истинного света. Укрепи и защити мою душу, дабы я мог подняться, выкованный в твоем пламени и преображенный твоим сиянием, как живой грааль твоей силы и бессмертной сущности твоей, от оков плоти к сердцу твоего золотого трона. Слава тебе, великий император тьмы и пламень, истинный свет несущий и гнозис открывающий всякому следующему за темной матерью навстречу змею. Слава тебе, Люцифер! Аве, Люцифер! Аве, Инфернум!